Создать из глины человеческий образ, передать внешний облик с точными чертами лица на листке бумаги – настоящее мастерство. Абхазский художник и скульптор Юрий Чкадуа, безусловно, обладал таким талантом, сумев оставить после себя ценное историческое наследие. Образованнейший человек, интеллектуал, и, конечно, профессиональный скульптор, пластик. Он лепил очень удачные, интересные, цельные какие-то образы. Ряд портретов, безусловно, видных деятелей культуры, политических деятелей. Он работал над памятником Юго Когоня, очень долго работал. И эскиз представлял, и было принято на увеличение, дали, согласие. И он до последних дней занимался над темой Юго Когоня. Очень эмоционально занимался этой проблематикой, над раскрытием образа, и, к великому сожалению, он не успел. Работа над какой-либо скульптурой у Юрия Чкадуа занимала очень много времени. Подход всегда был ответственный, поэтому похвастаться количеством трудов художник не мог. Но вот качество Чкадуа позавидовал бы любой профессионал в этом направлении. Одним из настоящих достояний стал мемориальный комплекс «Скорбящая Бзыб», созданный в 1983 году и посвященный героям Великой Отечественной войны. Между тем, путь художника, особенно на его начальном этапе, был далеко не прост, несмотря на то, что в стране не хватало кадров, поступить абхазу в академию в Тбилиси было практически невозможно. Абхазская литература выходила, журналы, что-то выходило, газеты. Никто не мог иллюстрации делать, потому что читать же не могли не по-абхазски. И вот нас тогда министром был, министром культуры, Кварчелья Владимир Чконатович. Вот такой был министр. Он так старался для абхазских кадров. В театр, в консерваторию, в художественную академию начал людей посылать, искать по всей Абхазии. Мы трое вот попали, Юра Чкадуа, Худавец и я. И поехали поступать. Нас распределили, и мы поступили. Потому что мы очень готовились, так боялись, что там нас срежут. Если тройку не получим, значит, они могли не дать нам тройку. Ну что мы там несколько месяцев готовились. Мы ночью приходили вот втроем, вот этим, которые туда поехали. Через окно залезали, еще продолжали рисовать. Юрий Чкадуа окончил Тбилисскую государственную академию художеств в 1963 году. Сразу вернувшись домой, он начинает работать в Сухумском художественном училище. Творческие процессы в этом здании не прекращаются и сегодня. Пишутся новые картины, создаются очередные скульптуры. Но вот память об абхазском художнике жива всегда. Мне больно о нем говорить. Больно, потому что он мне был очень близок. И я был свидетелем всех его творческих страданий, мучений, поисков. Он был старше меня, он как-то относился и ко мне, то есть этой разницы у нас не было. И вот то, что я сегодня работаю на том месте, где очень долго он работал и любил эту работу, я всегда пытаюсь в свои поступки оценивать то, а как Юра сказал бы, как Юра к этому отнесся бы. Вот, это как-то для меня такая боль, которая со мной. До 1992 года Юрий Чкадуа являлся главным художником города Сухум. При этом желание и стремление сделать столицу ярче и сохранить ее историческую архитектуру было всегда. Он долгое время работал главным художником города, любил город, любил свою работу, знал историю этого города, историю каждого дома, дорожил вот, историей, любил архитектуру города.
Если не будет дисциплины застройки, город уже не будет городом, а будет просто обыкновенная деревня, где каждый позволяет себе все, что хочет, что ему в голову взбредет. В принципе, сегодня принцип застройки, я вижу, что никаких принципов, не придерживаются никаким принципам. Я просто даже не знаю, что дальше Сухуми ждет при таком просто необдуманном, стихийном, совершенно необдуманном строительстве. Заслуженного художника Абхазии Юрия Чкадуа не стало 10 лет назад. Ценность его вклада в развитие национальной художественной культуры с годами становится лишь очевидней. Виола Барганжа, Сасрыква Гухава, Абазатова.